очень любит порядок. Какая красота! И папа тоже очень порядок. Сходу не знаю, а также Сэм-кошка и попугай Розила. Однажды мама и папа пошли погулять. А мальчик... Соник, она не знает хуй. Боже мой, там снег. Вот, блин. Поберегись! Сидеть. Ну что? Мама сильно огорчилась. Эрлорд не знает, это кто это хуй. Не знаю, это не я, это все он, это кошмар. Коварная птица. И мама решилась. Хуй ты что сделаешь, если ты нервы не терпишь? Лодырь! И чтобы никаких бабушек! Родители опять пошли по каким-то делам. А мальчик остался дома. Сидеть. И снится нам не рокот космодрома, не эта ледяная синева. Невежественным собакам не место в приличном доме. На другой день мама и папа... Пошли в Украну, мы опаздываем на Соник не. Знает хуй. In my lungs. Or your heart. There's been a high-level security breach. Родители сильно удивились. Из пляжа, блядь, долбоёбы, блядь. Подумай, Над своим поведением. сказали родители и пошли домой. Без мальчика.